Людина повинна знати, як допомогти собі самій у хворобі, маючи на увазі, що здоров'я є найвищим багатством людини. Мої вітання всім, хто нас зараз бачить, сьогодні поговоримо про дітей, зокрема про здоров'я їхніх очей. Міопія або як народі кажуть, короткозорість тема нашої сьогоднішньої програми. І наша гостя сьогодні лікар вищої категорії клініки сучасної втермології візус, кандидат медичних наук Таміла Цибульська. Таміла, доброго дня. Доброго дня. Тож скажіть, будь ласка, що таке короткозорість і чи має вона свої особливості саме в дитячому віці? Близорукость из самого названия болезни понятно, что это состояние, когда ребенок хорошо видит только предметы, расположенные на близком расстоянии, а вдаль острота зрения его начинает снижаться. Близорукость занимает первое место по частоте встречаемости у школьников. Причинами развития близорукости могут быть как самые банальные нарушения зрительной гигиены, это низкий наклон над книжкой, тетрадкой, недостаточная освещенность рабочего места, так и, наверное, такие глобальные проблемы, как э, ранняя подготовка детей к школе, э, раннее начало обучения с 6 лет, всеобщая компьютеризация. То есть это все те факторы, которые э, приводят к появлению данного заболевания. Нужно сказать, что у детей где-то до 8-9 лет мышечный аппарат глаза, а мы ведем речь об аккомодационном аппарате глаза, он недостаточно еще сформирован. Поэтому неорганизованная, длительная работа на близком расстоянии приводит к его перенапряжению, то есть к спазму аккомодации или ложной близорукости, которая затем трансформируется уже в истинную близорукость как болезнь. Якщо діти шкільного віку можуть самі помітити, що вони щось не так бачать, то що робити дітям, які ще веком у детского садочку. Чем может батьки сами пометить, что чуть-чуть не так изором их не Конечно, родители должны быть внимательны по отношению к своим детям, и если они замечают, что ребенок начал прищуриваться, что он далеко э, плохо различает предметы, или же близко подносит э, тетрадку, книжку, рассматриваемые объекты к лицу, то это должно насторожить родителей и нужно поспешить э, на прием к врачу-офтальмологу, дабы исключить различные патологию? Як буде лікар визначати наявність цієї хвороби, які методи обстеження сьогодні існують? На сегодняшний день желательно, чтобы наблюдение детей с близорукостью не ограничивалось только лишь проверкой остроты зрения, констатацией силы стекла, с которой ребенок видит вдаль хорошо, и в лучшем случае авторефрактометрией. Обязательными при наблюдении детей с близорукостью должны быть такие методы обследования, как ультразвуковое асканирование. Этот метод позволяет определить передний и задний размер глазного яблока. Обследование проводится один раз в год и в динамике мы можем следить за тем, как растет глаз, то есть укладывается ли его рост в какие-то возрастные критерии или же приобретает патологический характер. Второй момент ⁇ это наблюдение за состоянием сетчатки, за состоянием глазного дна. Потому что если говорить о врожденных формах близорукости или близорукости средней, высокой степени, то уже наблюдаются изменения в сетчатке глаза, и чаще всего страдают периферические отделы сетчатки. Поэтому для таких детей обязательно должен быть включен осмотр со специальной линзой Гольдмана. Она позволяет выявить нарушения в периферических зонах сетчатки и, если есть необходимость, провести периферическую профилактическую лазерную коагуляцию сетчатки, которая предотвратит развитие отслойки, разрывов сетчатки. И, наверное, третий еще такой аспект. Если близорукость интенсивно прогрессирует в подростковом возрасте от возрасте от 15 до 17 лет то обязательно необходимо контролировать состояние внутриглазного давления потому что под маской прогрессирующей близорукости может скрываться такое грозное заболевание как ювенильная юношеская глаукома поэтому контроль внутриглазного давления очень важен несмотря на то что это детский возраст еще и желательно чтобы контроль внутриглазного давления осуществлялся на тонометрах которые учитывают биомеханические свойства роговиц. Потому что роговица у каждого человека разная. То ли мягкая, то ли более плотная, более жесткая. И такие тонометры, как, например, Ocular Response Analyzer, который находится у нас в клинике, они позволяют учитывать эти состояния роговицы и, соответственно, получить более объективные данные. Для того, аби поставити діагноз короткозорість, достатньо одного візита до лікаря і одномоментного обстеження? Чи треба спостерігати око протягом, не знаю, там, тижні чи місяці? Для того, щоб поставити діагноз, першого візита буде достатньо. Однак, дійсно, такі діти не повинні пропадати з поля зору врача-офтальмолога, вони повинні регулярно наблюдатися. Чому? Тому що близорукость в 90% випадків має тенденцію до прогресування, і цим вона опасна. Сколько на сегодня методов лечения короткозорости саме у детей и чем можно ей призупинити ее развитие? Родители должны понимать, что все терапевтические методики, которые проводятся для лечения близорукости, они не излечивают от этого заболевания. Наша задача остановить прогрессирование, то есть зафиксировать близорукость на одном уровне. Традиционными методами для лечения являются аппаратные методы лечения. Это электростимуляция, лазерная стимуляция гелий-неоновым лазером, тренировки резервов, аккомодации. В некоторых клиниках до сих пор используют еще назначение атропинизации, когда закапывание капель атропин вызывает паралич аккомодации. Это призвано снять спазм аккомодации. Однако такие методики являются эффективными только на самых ранних стадиях заболевания. І родители і діти самі відмічають, що з кожним последующим курсом лічення эффективность ефективність їх знижається. Скажіть, будь ласка, що таке нічні лінзи? Тому що коли люди чують про них, то перш за все думають, що це лінзи, з допомогою яких можна бачити вночі. Що це таке і яка їх функція? На сегодняшний день, если продолжить разговор о лечении близорукости, особенно о лечении прогрессирующей близорукости, конечно, нельзя не говорить о методе рефракционной терапии роговицы. Во всем мире метод рефракционной терапии роговицы признан самым эффективным в остановке прогрессирования этого процесса. С 2005 года Министерством здравоохранения Украины рефракционная терапия роговицы линзами Paragon GRT-100 сертифицирована и разрешена к использованию на территории нашей страны как безопасный метод, который не имеет возрастных ограничений и может использоваться с 6-летнего возраста и исправляет близорук до минус 6 диоптрий и астигматизм до минус 175 диоптрий. Сами линзы представляют собой линзы реверсной геометрии, то есть обратной геометрии. Они ставятся на ночь, должны находиться на закрытых глазах в течение 6-8 часов. Утром человек их снимает и получает Нормальное стопроцентное зрение, которое сохраняется в течение 24 часов. Если речь идет о близорукости невысокой степени, то острота зрения может держаться и более длительный период после однократной постановки линз. Внутренняя поверхность линзы имеет э, сложное строение, которое активно воздействует на профиль слезной пленки, в результате чего изменяется поверхностный рельеф роговицы и преломляющая сила на определенную величину. Линзы обладают стопроцентной газопроницаемостью, потому что они изготовлены из специального запатентованного материала, поэтому не происходит кислородного голодания роговицы во время сна, когда находится линза, то есть инородное тело все-таки. И бояться этого да, совершенно верно, бояться этого не нужно. По сути, эффект действия рефракционной терапии, он подобен эксимер-лазерной коррекции зрения. Только эффект от действия этих линз обратимый. Скажите, пожалуйста, так само каким чином призупиняется развитие короткозорости, если вдягать ночные линзы? При пользовании ночными линзами происходит... Э, Нивелирование спазма аккомодации, по сути, он не возникает. И развиваются резервы аккомодации у ребенка. То есть в течение рабочего дня глаз близорукого ребенка работает в нормальном режиме. И нет необходимости проводить аппаратное лечение, посещать больницы, тратить на это время. Скажите, пожалуйста, будет уменьшенный эффект от в ночных линз, если дитина будет прокидаться протягом ночи, а не спать без перерыва? Нет, Эффект от этих линз не будет э, меньшим, потому что линзы и по своему строению рассчитаны на то, что через них ребенок видит хорошо. Поэтому он может встать среди ночи, проснуться, да, попить воды или какие-то решить свои ночные вопросы да, и продолжать сон в нормальном режиме. Сколько часов мои носит эти линзы детина? Как я уже говорила, они должны находиться на глазах в течение 6-8 часов. Да, я поняла вопрос. А по продолжительности курс рефракционной терапии рассчитан на один год. В последующем происходит перерасчет линзы, и можно пользоваться дальше и дальше. И дальше. Второй, третий год. В нашей клинике. Курс рефракционной терапии используется с 2005 года. У нас уже достаточно большое количество пациентов, достаточно большой опыт наблюдения за такими детьми. И самым приятным моментом для нас является то, что за этот период времени мы не отправили ни одного ребенка на склероукрепляющую операцию, которая применяется при прогрессирующей близорукости. И также есть много э, пациентов, которых уже не назовешь детьми, они достигли 18 лет, сделали эксимерлазерную коррекцию зрения и навсегда забыли о каких-то проблемах зрительного характера. Ночные линзы обе два ока ставятся чи на один можно? Как правило близорукость развивается на обоих глазах и поэтому ночные линзы используются на обоих глазах. Но есть такие случаи, когда близорукость имеет развитие на одном глазу и в таком случае абсолютно спокойно можно пользоваться одной линзой. Ну, то есть не продаются попарно. можно Нет, одну купить? Нет, не продаются по да, можно приобретать по одной. Скажите, ласка, як пожалуйста, как треба доглядати за очима, коли вдягаєш нічні лінзи, и чи можуть виникнути ускладнення якісь? Да, конечно. Об этом вопросе нужно тоже говорить обязательно, потому что все те нежелательные эффекты, которые возникают при пользовании ночными линзами, они связаны с нарушениями эксплуатации линз, с нарушениями техники постановки и снятия линзы и с нарушениями банальных мер соблюдения гигиены. Когда пациент пользуется в течение первого года линзами, у нас запланировано 6 обязательных визитов. Это первый день после постановки линз, первая неделя, месяц ношения линз, 3 месяца, 6 месяцев и 12 месяцев. Вот такой график он позволяет наблюдать за состоянием роговицы э, пациента. И если возникают какие-то вопросы у родителей, э, мы никогда не отказываем в незапланированных визитах, а только приветствуем такое отношение качественное к себе, к своему здоровью, и всегда поможем, дабы не допустить нежелательных каких-то эффектов. Таміла, скажите, почему треба чекати 18 лет, років, аби провести ксемервазерну коррекцию? И чи є випадки, коли до цього віку все ж доводиться її робити? Если говорить об эксимер-лазерной коррекции при близорукости, то она не проводится действительно до 18 лет, и связано это, как мы уже говорили, с прогрессирующим течением заболевания. Но если речь идет о таких заболеваниях, как гиперметропия высокой степени, гиперметропический астигматизм, смешанный астигматизм, особенно когда эти проблемы возникают на одном глазу, и совершенно нет возможности подобрать очковую коррекцию, контактную коррекцию, тогда вопрос способы лазерной коррекции может ставиться уже с подросткового возраста, с 15-16 лет. Потому что такая тактика позволяет избежать прогрессирования амблиопии неизменного спутника такой патологии, как гиперметропия высокой степени или астигматизм. Конечно же, вопрос с лазерной коррекцией в подростковом возрасте решается индивидуально. Он решается после тщательного рефракционного обследования, после согласия родителей, после того, что мы видим, что подросток действительно психологически готов к этому. Вообще детей с нарушениями рефракции очень и очень много. И, наверное, здесь важна тактика детского врача по отношению к таким пациентам, тактика правильно подобранной коррекции, тактика правильно назначенного лечения, потому что все это будущее наших детей. Это и нормальный выбор профессий, и их социальная адаптация в обществе.